Первым с безвизом украинцев поздравил президент Петр Порошенко. О положительном голосовании Европарламента глава государства узнал на ежегодном Киевском форуме по безопасности. Участие в мероприятии принимали также премьер-министры Эстонии, Латвии и Литвы. Порошенко прервал выступление одного из спикеров и сообщил о голосовании в Страсбурге. 521 голос в Европейском парламенте за безвизовый режим с Украиной. Вітаю всех, кто до этого доклав максимум зусиль. Я вітаю тебе, украинский народ, я вітаю тебе, Украина. Дякую. Приблизно півтора-два місяці потрібно для доведення цього рішення, для оформлення рішення Ради ЄС. Я вважаю, що це буде кінець червня-липень, але коли буде детальна точна дата, це нам скаже Європейський Союз в своєму рішенні.